Перестрелка в море. Силами режима атакован катер под флагом США. Есть убитые и раненые. Назван конкретный срок завершения войны. Трамп позвонил другому президенту и поставил ультиматум. Операция «Быстрая карма». Власти нанесли очередной удар по наркокартелю. Цигель-цигель, ай-люлю. Правительство России придумали новый налог, чтобы залатать дыру в бюджете. Вы не поверите. Недружественный визит. Российские дроны без спроса бороздят небо союзника. Поднята военная авиация. Экстренная госпитализация. Промосковский министр, отдававший приказы разгонять антиправительственные демонстрации, доставлен в больницу в тяжелом состоянии. Об этих и других событиях к вечеру четверга, 26 февраля. Ключевые события дня без лишних слов. Это Нехта. Оперативно о главном в Украине, России, Беларуси и мире. Пока внимание всего мира привлечено к концентрации американских сил вокруг Ирана, первый залп возможного конфликта прозвучал в другом месте. У берегов Кубы произошла перестрелка между береговой охраной острова и командой судна под флагом США. Инцидент произошел в одной морской миле от побережья в районе Кайо-Фальконес. Когда подразделение пограничной охраны Министерства внутренних дел в составе 5 человек приблизилось для идентификации, с катера был открыт огонь по кубинским силам, в результате чего командир кубинского судна получил ранение. В результате столкновения по состоянию на момент получения этой информации с иностранной стороны были убиты 4 нападавших и 6 ранены. Они были эвакуированы и получили медицинскую помощь. Такую версию представили коммунистические власти. Катер, по заявлениям представителей режима, был зарегистрирован в американском штате Флорида. Гавана заявляет, участниками были уроженцы острова, эмигрировавшие в США. Часть из них имела судимости на родине и была в розыске. Были изъяты штурмовые винтовки, пистолеты, самодельные взрывные устройства, коктейли Молотова, бронежилеты, оптические прицелы и камуфляжная форма. США подчеркивают, это не было операцией американских властей. От инцидента открестились и Джей Ди Венс, и Марко Рубио. Вашингтон начал проверку. Инцидент произошел на фоне жесткого кризиса в отношениях и топливной блокады острова. Вопрос только в том, была ли это попытка кубинских антикоммунистов прорваться на родину, чтобы, по примеру Кастро, начать партизанскую борьбу, или инсценировка, организованная режимом. Делитесь версиями. Дональд Трамп потребовал закончить войну через месяц. Это он заявил Владимиру во время последнего разговора. Вот только абонентом был не Владимир Путин. Желание добиться завершения войны как можно скорее хозяин Белого дома выразил во время созвона с Владимиром Зеленским. Об этом пишет Axios со ссылкой на источники. Зеленский, по словам собеседников издания, выразил надежду на заключение соглашения до конца текущего года, но Трамп заявил, что нужно уложиться в месяц. Разговор длился около получаса и был очень дружеским. Обсудили возможную трехстороннюю встречу Украина, США, Россия уже в начале марта. Зеленский снова подчеркнул, ключевые вопросы можно решить только на личной встрече с Путиным. А пока Трамп уламывал Владимира Зеленского побыстрее капитулировать, войска другого Владимира опять устроили ночной кошмар в Украине. В ход пошли шахеды, цирконы, искандеры и другой арсенал агрессора. Всего Москва выпустила 39 ракет и 420 дронов. Под ударом были 8 областей и Киев. Захватчики опять били по газовой инфраструктуре, электроподстанциям и жилым домам. Сообщается об одной жертве и как минимум 20 раненых. Вот такой мирный жест накануне очередного раунда переговоров. Удары России могли бы быть гораздо болезненнее, но украинские герои знают свое дело. ВСУ заявили об уничтожении крупного склада беспилотников врага, причем сделано это было на его собственной территории в Курской области России. По данным 80-й десантно-штурмовой бригады, объект использовался для хранения дронов, боеприпасов и техники. После удара начался масштабный пожар. Запасы фактически уничтожены. Операторы из подразделения «Пташка Дронс» утверждают, что на складе могло быть до 10 тысяч вражеских БПЛА. Для удара были использованы дроны на оптоволоконной связи с дальностью до 50 километров. Их сложнее заглушить средствами радиоэлектронной борьбы. Объекты в глубине российской территории все чаще перестают быть недосягаемыми.
Операция «Быстрая карма». В Мексике ликвидировали очередного наркобарона Уго Сесар Масиас Уренья, он же Эль Тулипан, он же Эль Тули. Был правой рукой лидера картеля «Новое поколение Халиско» Эль Менчо, того самого, которого власти уничтожили в воскресенье. По сообщениям мексиканских силовиков, после смерти лидера картеля Эль Тули фактически взял на себя управление и координировал атаки, поджоги и блокирование дорог. Более того, он обещал по 20 тысяч песо. Это около $1100 за каждого убитого военного. При попытке задержания наркобарон открыл огонь и был застрелен. При нем нашли несколько видов оружия, $1,5 миллиона наличными. В столкновениях с силовиками погибли еще 33 предполагаемых участника картеля. Не думай о секундах свысока. Российское правительство панически ищет новые возможности заткнуть бюджетную дыру. И вот Минпромторг предложил ввести для бизнеса новый сбор. На этот раз на получение сигналов точного времени. Речь идет не о московском времени в бытовом смысле, а о высокоточных сигналах, синхронизированных с государственным первичным эталоном – атомными часами. Платить придется банкам, биржам, операторам связи, транспорту и другим компаниям, которым нужна точная фиксация операций. Годами и десятилетиями доступ к точному времени был бесплатным, но теперь у правительства ситуация, когда цигель ой как ай-лю-лю. Нефтегазовые доходы падают. По данным источников, в январе они просели почти на 50%, а войну останавливать в Кремле, похоже, не собираются. И вот теперь придется платить даже за секунды. Как думаете, когда путинские министры введут россиянам налог на воздух? Делитесь версиями. Александра Лукашенко вызвали на ковер в Москву. Не успел самолет с диктатором прибыть в Первопрестольную, как из России в белорусское небо прилетел другой летательный аппарат. Жители Гомеля сообщили о полете над полумиллионным городом черного шахеда. По данным издания «Флагшток», БПЛА издавал характерный звук, как у мопеда. Сообщения поступали около получаса из разных районов города. В ответ на недружественный визит армии Лукашенко пришлось поднять в небо военный вертолет. Был ли гость из России сбит, неизвестно. Власти официально инцидент не комментировали, но по совпадению один из провластных телеграм-каналов рассказал читателям о мерах безопасности при обнаружении дронов, но и напомнил об уголовной ответственности за съемку военной техники. Орбан написал письмо Владимиру, но не московскому, которого давно и беззаветно любит, а киевскому. Свое послание Зеленскому премьер Венгрии опубликовал в социальных сетях. Мы, венгерский народ, не несем ответственности за ситуацию, в которой оказалась Украина. Мы сочувствуем украинскому народу, но не желаем участвовать в войне. Мы не хотим финансировать военные действия и не хотим платить больше за энергию. Призываю вас немедленно возобновить работу нефтепровода «Дружба». Между тем, Орбану пора писать или звонить все-таки Владимиру Путину с просьбой выделить квартиру в Ростове, ведь его шансы выиграть выборы становятся иллюзорными. Оппозиционная партия ТИСа увеличила отрыв от правящей Фидес. По данным института Медиан, среди определившихся избирателей у ТИСы 55%, у партии Виктора Орбана только 35%. За месяц отрыв увеличился с 12 до 20 пунктов. Они должны положить конец разжиганию розни между венграми. Они должны прекратить разделять людей, прекратить сеять страх и разжигать чувство войны. Хватит уже этого. И они должны признать, что большинство венгерского народа, многие миллионы людей хотят положить конец периоду последних 2 потерянных десятилетий. Выборы пройдут 12 апреля, в день космонавтики. Как думаете, сойдет ли, наконец, Венгрия с кремлевской орбиты и вернется ли на европейскую? Пишите в комментариях. Задержан подозреваемый в громком убийстве украинского политика в Германии, в городе Хайнсберг. Задержан предполагаемый киллер, который в прошлом году расстрелял в Испании Андрея Портнова, бывшего главу администрации президента Януковича. Испанские СМИ сообщают, что задержанный может быть гражданином Украины. 51-летнего Портнова расстреляли в мае у школы, в которой учились его дети. Сообщалось о 3 выстрелах в голову и спину. По данным источников, у подозреваемого было 2 сообщников.
участников. Один из них – его брат. Сейчас он скрывается в России. Двое были вооружены, третий участник обеспечивал отход. По данным украинских СМИ, за несколько дней до убийства Портнов приезжал в Киев и встречался с Владимиром Зеленским, Андреем Ермаком и Олегом Татаровым. По свежим сообщениям испанской прессы, следствие считает преступление заказным. При этом версию о причастности украинских или российских спецслужб правоохранители исключают. Организатор репрессий дышит на ладан. Глава МВД госпитализирован в Сербии в тяжелом состоянии. Ивица Дачич доставлен в больницу и подключен к аппаратам жизнеобеспечения. Об этом сообщает Блик со ссылкой на источник. По данным телеканала, состояние министра резко ухудшилось на фоне двусторонней пневмонии. Официальных подробностей пока немного. Дачич – одна из ключевых фигур сербской политики. Начинал карьеру под крылом у Слободана Милошевича и даже годы спустя после казни диктатора был в черных списках ЕС за связи с ним. Именно Дачич отвечал за жестокие разгоны демонстраций в последние годы. Но нынешний шеф Дачича, президент Александр Вучич, успокаивает. Мы посетили вице-председателя правительства и председателя социалистической партии Ивицу Дачича. Ситуация тяжелая, но мы верим во врачей, верим в него и молимся за него. Как говорится, рукопожатие крепкое, министр работает с документами. Какие два диктаторских режима вступили в схватку друг с другом? Где спецназ ГУР отбросил врага? Каких высокопоставленных коррупционеров поймали за руку в Украине? И как Путин и Лукашенко могут быть связаны с самыми известными террористическими организациями мира? Об этом мы рассказывали в прошлом выпуске. Посмотрите, если не видели. Увидимся уже утром.